А цей хлопчик вже побував сьогодні за лаштунками нашого шоу. Арсеній підтримував свою найкращу подружку Олену. Їй вже вдалося заслужити 3 суддівських так. У тебя есть огромный талант. Здорово, молодец. Спасибо. Спасибо тебе. Після блискучого виступу Олени Арсеній трохи розгубився. Хлопчику здається, що вміє він набагато менше своєї талановитої подружки. Арсен, ты готов побороться? Да, готов я. Готов? Да. Ты умница. Мне так нравится твой костюм. Это, такие смешные точечки. Классная. Прическа у тебя красивая. Спасибо. Ну, покажи, с чем ты пришел. Хорошо? Не подведешь, мы за тебя болеем. Вперед. Здрасте, меня зовут Арсений, я из города Бердичево. Чем занимаешься? Чем конкретно? И на стоялках, эквилибрист. А что за номер? Как называется? Аватар. Ну что ж, аватар на стоялках. Встречайте. Что ж, Сеня, все получилось? Ну так, да, нормально. Ну, практически. Да не нормально, а круто, по-моему. Молодец. Я так на стуле, на сиделке на своей не умею вращаться, как ты на стоялках. Отличное выступление. Я думаю, тебя ждет классное будущее. По крайней мере, я очень доволен. Спасибо. Умничка, Арсений. За тобой было очень приятно наблюдать, и я уверена, что сейчас твои родные и твой тренер тобой гордятся. Хорошее выступление. Гордитесь? Да, конечно. Класс. Я уверена, что если ты продвинешься дальше, ты покажешь вообще супер класс. Да, спасибо. Не сомневаюсь. Арсен, я тобі бажаю стати зіркою, тому що те, що ти зараз показав свої 8 років, нам багато дядь і тьоть не показували більше років. Причому займаються дуже довго. Ти молодець, браво.
Все, я тобі кажу так. Спасибо. Слава. Конечно, я говорю да, заслужила. Спасибо. Ну, а я скажу да. Спасибо. Складно було. Вони там дрижали, ці твої стоялки, да? Да, ощущение. Ну ти умнічка. Спасибо. Молодець, я вас вітаю. Ви молодці. З театру Олена і Арсеній йдуть задоволеними. Про майбутню конкуренцію друзі не думають. Вони щасливі, що пройшли до наступного туру разом.